Очень старая, одна из ранних песен Сергея Никитина на стихи Валерия Миляева, которую они пели еще квартетом в 68-м году, там, да? В те годы еще физфаковские МГУшные. Дон Кихот. Восход мечом, копьем и кулаками, с баранами и ветряками сражаться едет Дон Кихот. Он едет тихо мимо стен, меж кровель слабо освещенных, как много есть неотомщенных, отомщенных нет совсем. И в миг, когда сверкнет над ним латунный таз огнем холодным, смешной станет благородным, а благородное смешным. В тумане теплится восход, сражаться глупо и опасно, смириться может Санчо Панса, но Дон Кихот, но Дон Кихот. La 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 la